Ну, вид, не знаю, красивый. Может, он долина любви там. Chocolate, rose, lemon, vanilla, mustard, caramel. Which one? Fine. На. Thank you very much. Он же боится брать. Все мне. Ну, бери. Ну, возьми, попробуем, что розовое. С ним лучше не шутить. Палку согнет его. А? Chocolate. Ice cream, мороженое. Bayağı oldu da sen gelmiyorsun. Araba bulduk. Araba yani bir araba artık şey Allah kullar. Adamlar yine 615 lira para veriyor.
Вот мы скоро будем в отеле. Вот кто поедет завтра посмотреть, завтра, чтобы 5 часов были у ресепшена. Еще одна просьба. Вот как-то у нас цены немножко другие. Вот вы говорите там 120, Шары сказали, что вы можете завтра, вот будет в корзине разные группы, да, вы спросите, у кого стоит $175, потому что у нас договор такой с начала сезона. У всех стоит 175 евро, а у нас $175. Это большая разница. И еще, с вами будет группа. В каком автобусе хоть поедете, вы им не говорите, что у нас за утро вот это все посмотреть стоит $10. Хорошо? Потому что у них так же. Потом гид жалуется, постоянно нам звонит, говорит, вы наши, да, ну да, цену, да, нашими туристами. Да. Ну, они тоже жалуются, услышат, что $10, у них, по-моему, 15 или $20 стоит. Договорились? Когда оплатить завтра? Можно и сегодня оплатить, можно и завтра оплатить. А еще завтра вот у нас как обед будет, мы опять будем платить? Что? Обед у нас завтра оплачен или мы опять у нас? 2 обеда у вас экстра, сегодняшний и завтрашний, это за вашу плату. Ну все, ну это мы... Только у вас включено что? Ужин и завтрак. Ну да. А к обеду мы, то есть, пойдем сначала с утра что-то купим, короче, вот это на обед сидим, да? Или где-то не скажете? Нет, сюда нет, мы на обратном пути остановимся в Коне. Я на ресторан. Другие блюда и другой ресторан. А там какая-то фиксированная плата, или мы можем выбрать на сколько дней? Много там было. Много. Много было, допустим. Я сейчас есть не хочу. Нам что-то относят $2. Тут красиво было. Ну, красиво. Смотрите, наоборот, это вам делали добро. Если отдельно что-то заказать, например, в какой-то ресторан поехать, суп стоит 15 лир, посчитать вот то, что меню вы съели, это будет 80 лир минимум. Вот это просто как-то делали комплексный обед один в одном. Например, если отдельно заказать суп, если отдельно заказать пиде, если отдельно заказать вот эти 3-4 разные блюда, за все это будут считать вам, за воду. В ресторане вода сколько стоит? Вот эта большая бутылка воды стоит 15 лир. Оно в маркете стоит 2 лира, 2,5 лира. И с собой ничего нельзя. Поэтому делали так-то комплексно, чтобы вам было выгодно. А то, если отдельности, ну, мы и завтра, не знаю, попробуем, может, договориться. Ну, $8 точно будет стоить. Но завтра у нас тоже вечер получается. Обед завтра вечер. Ну там же другие, вот там, где там действительно такое прямо насыщенное. И еще вкусно. Вот там в Яйлапнаре кони вообще много разное, да, и вкусно еще готовят там. А мы во сколько сейчас возвращаемся? В 7 вечера мы уже будем дома, скорее всего. Да. Ужинать вы успеваете. Хорошие. Да, это нормально.
Игоря там живут? А? Там живут? Это отель. Вот это все отели, да? Это поселок Ургюп называется поселок. У нас туда везут или нет? Да? Нас туда везут или нет? А сам отель у нас хороший. А вот здесь они живут, тут, здесь ни море, ничего, кроме шаров. И вот этих гор ничего нету. Озеро, речка и Озеро что-то есть здесь? Горы как Зурмак проходит через Ивановск. Прямо там один река. А, ну да, да. Речка есть, река. Вот все бассейн. Ну эту речку тоже будет, наверное, что, может они отсюда ходят в речку? Abi sabah bu kadar trafik bası buradan gidiyor. Geçti dedi. Geldik. O kadar trafik yok. Eğer almamazsın 5 dakikada beklersin. Sen buranı alacaksın. Aynı geldiğimiz yoldan devam edeceksin. Gidip var. Buradan değil.
İşte buradan çıkardım 5-10 dakika. Все, мы приехали. Сейчас мы подходим к ресепшену. Показываю, где ресторан. Здесь ужин до 9:30. С 7 начинается до 9:30. Я вам раздаю ваши ключи. Отдыхайте. У кого завтра посмотреть шары? 5 часов. Подходите, только запишу я ваши номера, когда буду раздавать. Вы скажете, что завтра мы посмотреть, я запишу. Оплату можно и завтра делать. А кто на полет? Без 10:05. Я скажу, чтобы без 25 вам позвонили в номер, когда я буду раздавать ключи. Хорошо? И все. Остальное, у кого никаких программ. Завтра в 7 утра встаем, спускаемся, позавтракаем и больше уезжаем за 5.